Бредет по улице бездомная собака, поджатый хвост и рана у виска, да и на шее след былой жестокой драки. В глазах застыла смертная тоска, прохожие ее обходят осторожно, иные всклет еще опасливо глядят. Понять собачью жизнь, по сути, так несложно. Пожалуйста, не отводите взгляд. Бездомный пес, он не был с малых лет бездомен. Хозяину был честно предан на износ. Но разве преданность друзей всегда мы помним? По улице идет, бредет бездомный пес. Если встретится на вашей дороге, пожалуйста, не отводите глаз. В какой-то миг судьба друзей четвероногих постигнуть может каждого из нас.